Wouldn't В но у нас впечатление внутри, что ты за день несколько раз умираешь, потом несколько раз оживаешь, и вот так жить на протяжении некоторого времени очень тяжело. Честно, после туши, да, а другие, зная нас и громайдановцы, предупреждали нас, откуда будут отправляться эти тушки. Смотрите, какой был, какой был, контраст всего этого происходил. И один раз получилась такая ситуация, что нам некий было переправить а, теплые носки, вещи, белье сюда, в Киев. Мы переправили эти все посылки вместе с текущей. Я вот сейчас это вспоминаю, на фоне... вчера это вспоминала? Вы знаете, вот хочется вспомнить плохое, а только те нюансы, которые... которые где А плохое как-то... как шелуха, вот, отметаешь, отметаешь, но ты понимаешь, вот так я не поступила, вот так не делала, а вот тут, ага, а тут мы еще поработали. Майдане, мы все горели, я начала с Майдана, ну, потому что не могу просто начать с того, чем мы вчера переболели все. И тогда на Майдане мы пропустили важное. мы горели таким порывом, одна сторона горела уничтожить, другая... Не призарабатывают пока, потом не. мне рассказывают такие вещи. Скучно ли? В интернет только одно два стратегическая. Ага, говорит, не могу в однокласснику покрыть. Ладно, зайду. Доходят одноклассники пишут. Я-то Маша домова. У меня муж во ополчении. Помолите людям, кто чем может. Служил в ополчении, да Простите, если плохой слов Жду до трипера. Чем и чить? Мы э, ну, на сегодняшний день, когда это 500 обсуждений, нашлось уже 54 потерпевшие. Вот обернулись все убили, как мы Объяснение о В связи с тем, что гуманитарные конвои, которые привозят на обмундирование, постоянно захватывают укропы, они провели инфекцию с целью уничтожения нашей страны. И заразили сегодняшний регион тем, чем мы вас. Не знаю, чем закончится, сейчас выбирают какой-то ромашкой. То есть люди троллят уже как могут друг друга и своих соседей, потому что устали уже от этой дурости. И устали быть ведомыми людьми, которые не могут отличить фотографию Яроша, погибшего там, Вани Петькина. И устали А знаете, чем женщины спасаются? Вышивают. Просто клетка привези, вышивку. Нету в городе, Везут только продукты, привези вышивку, схемы, бисер, все, что нет, и все, что угодно. Говорит, ты знаешь, никогда, ну так, руки в пол, да, как говорят, никогда не вышивала никогда. Вот такое чувство, как будто вот вышиваю, и как будто вот бабушку слышу, как будто мои там где-то колени шевелятся. сейчас поедем в город вот так. Вспоминаю бабушку и дедушку. И постараюсь объяснить здесь, здесь, здесь тем, кто идет в военкомат. Мы стоим у Николуба. Мы стоим на Николуба. А до будет жить. Вернется? Вернется. Он никуда не уходил. Если бы Донбасс, как говорят, да, что такое Донбасс? когда уезжают, когда уезжают. Все Потому что есть очень много умных граждан, которые пишут, а напишите, куда вы едете. Нет, конечно. А. И нет. скажу еще, сам, все, что забыла сказать. Знаете, тоже вот, грешим всем много. В какой-то момент у меня тоже был такой, знаете, как, ну, после смертей в нашем городе, в городе Но фамилии пароля официальных я, я не пишу. Я по последнему посту, где я написала о параде пленных, вот ну, не знаю, так не говорю, я помню, тем, что мы сделали. А мы, потому что я это делала не одна. Если бы у нас был такой коллектив Донецкий, того бы парада бы не что здесь удалось информационно обойти э, врага и нивелировать аппарат и э, Останні для всіх виступають. Це математика, управління України. Дивіться в інтернеті деякий грузин для всіх висока культура головна, економіка похідна.